Добрый день, всех приветствую. Давайте мы сейчас сделаем такой расклад, кто у вас на пороге, с чем идет. Кто у вас на пороге, с чем идет и зачем. Давайте возьмем приблизительно а, неделю. Хотела две, но давайте две недели брать мы не будем, да, сейчас. Мы возьмем, давайте неделю, посмотрим, кто на пороге, с чем к вам идет. Так, кто на пороге и с чем к вам идет. Кто на пороге, с чем к вам идет. Тут женщина, смотрите, идет. Также я вижу, что здесь вы что-то решите. Вы уже устали, и, возможно, вы что-то выберете. Вы скажете, что нет, я уже хочу что-то свое. Потому что тут еще карта самодостаточности. Может, вы придете кому-то за советом или же за консультацией. После консультации вы выйдете и примете решение. Может, это юрист. Но тут больше как еще девушка, да, объявится. Возможно, к вам, кстати, придет девушка, которая захочет похвастаться, или же подруга, знакомая, да, с вопросами, как ты поживаешь, почему ты не объявляешься, и все в этом роде. Потому что здесь вот все-таки, да, или же, знаете, даже, да, похвастаться, как вот девушка, которая будет на вас давить. Или у вас есть какая-то конкуренция, может, вы с кем-то конкурируете, да, определенно с какой-то девушкой вы можете конкурировать. Здесь может быть, кстати, и магическая война, вас может она как-то по магией пытаться бить, да, магией пытаться бить, пытаться вас как-то, знаете, магически еще, может, молитвы за вас читает, наоборот, псалмы. Вот тут нужна диагностика, потому что здесь может быть магическая война, да, с этой женщиной, с этой девушкой. Тут может еще быть и любовный треугольник, это может быть любовница вашего мужа. Кстати, тут у нас еще на пороге, как мужчина по форме, может просто действительно к вам придет проверка. Вы еще тут и обитаете в любовном треугольнике, и тоже выход из него будет сложным. Может, вы решите выйти из этого любовного треугольника. Если меня мужчины смотрят, то тут вы и другой мужчина. Если женщина, ну, понимаете, да, то вы и другая женщина. Тут любовный треугольник идет у вас. Угу. Тут еще как по форме мужчина. Может, вы ждете кого-то, да? И да, у нас карта шута. Легкое обновление, новое начало. Но новое начало мне здесь идет, как вы решите куда-то уехать. Вы поедете куда-то, потому что то место, где находитесь вы сейчас, вы находиться там не можете. Может, вы уедете действительно из съемной квартиры или из какой-то другой, там, где вы жили. Или место, которое вам напоминает, допустим, о детстве. Тут еще вы стремительно стали быстро набирать вес. Я бы, конечно, сделала диагностику, потому что тут идет как действительно порча. Да, мечты сбываются. Исполнение вашей мечты. Кстати, может даже мечты быть детства. То есть вы исполните мечту детства. Может быть и такое. Давайте еще посмотрим. Вы можете заболеть из-за обиды. То есть тут на какого-то мужчину вы обидитесь и заболеете. Депрессия. Вас вводит в депрессию какой-то мужчина. Тут, кстати, за ваши услуги могут еще не заплатить. Вот он, мужчина, да, влиятельный, пентаклевый король. Что-то читает, у него в руках деньги. Не обязательно, что это ресурсы именно денежные, да. Может быть, что-то ценное у него есть, но это не деньги, это более ценное, да, за которое можно получить хорошие деньги. Ценная какая-то информация. А что этот мужчина? Ну, как может перекрывать вам движение? Или этот мужчина не может к вам приехать? Смотрите, если какой-то мужчина не может к вам приехать, его могут удерживать магией. Карта отшельника. Придется в себе копаться, придется ответы искать в себе, в глубине себя. Но тут алхимик вышел. Видите, у нас тут колбочки с зельями, постоянно пишет, изучает что-то. Может, пойдете в новое русло обучаться.
Пойдете обучаться в новое русло. Вас будет преследовать какая-то идея. И вы сможете ее воплотить. Тут письмо можете еще получить. Письмо, от кого вы получите письмо? Так, от кого вы получите письмо? Но тут можете получить письмо, знаете, либо от верующего человека, который соблюдает традиции, либо вы свыше, либо во сне можете получить от мира мертвых. От мира мертвых. Но тут видите скованность. Женщина скованная. Карта все-таки смерти на вас идет. Сейчас я посмотрю, что да. Либо от мира мертвых вы получаете, либо вам действительно желают смерти. Но вот как смерть забирает женщину. Тут могут делать вам на кошмары, могут кошмарить вас магией. Хочет кто-то занять ваше место. Смотрите, действительно кому-то нужна ваша смерть. Ее могут заказывать. Знаете, здесь вот я хочу сказать, что колдовство еще может идти от бывших. И у вас сейчас нету баланса, гармонии с собой. То есть она отсутствует. И вы не понимаете, не прислушиваетесь к своим эмоциям, к своим мыслям. Можете, кстати, узнать о гибели мужчины, но это относится только к гибели. Если вы не знаете, где сейчас находится ваш мужчина, может брат, может отец, вы получаете письмо о его гибели. Тут еще у нас с деньгами, видите, проблема. Как экономия денег, экономия складывания этих денег, вложение куда-то, но ничего не получается, пытаетесь... Ну вот пытаетесь как-то наладить отношения с деньгами, уйти от зависимости. Может, вы пьете, да, алкоголь. Так, тут именно знаете еще что?